заговоры на здоровье. Древняя мудрость в современной жизни. Испокон веков люди искали способы сохранить и укрепить свое здоровье. Одним из таких методов были заговоры, особые словесные формулы, которые, как считалось, обладали магической силой. Многие из этих заговоров дошли до нас из глубины веков, передаваясь из поколения в поколение. Одним из самых известных и сильных заговоров на здоровье является заговор «На море на океане». Согласно преданию, этот заговор нужно читать на свечу в полном уединении, когда никто не видит и не слышит вас. Считается, что слова заговора обладают особой силой и способны исцелить от любых болезней и недугов. Вот текст этого заговора. На море на океане, на острове Буяне, лежит бел горюч камень, Алла-Атырь. Возле того камня Алла-Атыря стоит стар матер человек, трем сынам отец. Как достает стар матер человек свой булатный нож, режет сечет он им все хворе до болезни, все ломоты до сухоты у внука дождь Божьего имя. Кладет их под бел горюч камень Алла-Атырь, запирает тремя золотыми ключами, бросает те ключи в океан море синее. Кто бел горюч камень Алла-Атырь изгложит, тот слова мои превозможет. Слова мои полны, наговорны, как океан море. Слова мои крепкие и тверды, как Алла-Атырь камень. Гой. Но как же работает этот заговор? Некоторые считают, что сила заключается в самих словах, которые воздействуют на подсознание и активизируют скрытые резервы организма. Другие полагают, что главное – это вера в исцеление и позитивный настрой, которые помогают справиться с недугом. Чтобы правильно использовать заговоры на здоровье, читайте заговор с искренней верой в его силу. Произносите слова четко и уверенно. Визуализируйте желаемый результат. Представьте себя здоровым и полным сил. Соблюдайте ритуал. Зажгите свечу, найдите уединенное место, настройтесь на нужный лад. Повторяйте заговор регулярно. Лучше всего читать его утром и вечером в течение нескольких дней. Не забывайте о традиционной медицине. Заговоры – это дополнительное средство, которое не отменяет необходимости лечения и консультаций с врачом.